От врага находимся метров 800. Вот зеленка, за ней уже позиция, откуда по нам идут Два раза был прорыв, один раз на машинах прямо на блокпост и зеленки. Мы его отбивали. Ну а так работали, мы думали, танками, работала САУ. Вот это им малый там не дуешь, да? Садя потом раз только и пока джековый газнул зуб писло. Вот смотрите, попал снаряд, блиндаж. В этот момент он развернул блиндаж в этот момент, ребята, слава богу.

Последние три дня активизировалось ввод русских, русских подразделений на территорию Донецкой области, в частности это техника, бронетехника, установки град, в большом количестве заводятся и все новое местные жители стараются передавать и помогать нам. И более активизировались обстрелы начались. Вот последние два дня обстрелы минометные, с тяжелой артиллерии обстрелы. Ну, вот практически 16.00 и до 4 утра постоянно каждый день обстрелы. Внимание желание.